постоянно. Причем днем может быть тихо, но вот как я ложусь спать, начинается храп. Завела себе мужика. Такой себе. Он очень любит гладить. Ой, прости, напугали. Ой, да. Давай я покажу. Очень любит гладить. Я его причем потормошу, он позу сменит и храпеть вроде перестает. Либо рот открывает. Ну, сейчас пока что-то не хочет. Но зато хорошо на камеру.